Два типа чипса. Сушеные попугаи. Там Лешка вчера видео показывал, там с малым папа тоже балуется. Делает вид, как будто он там, знаешь, в окопах пулеметы стреляет. Я потом попрошу, он тебе покажет, тоже такое ржачное. Чей котенок обосрался, да? Нет, не обосрался. Он еще не отрыгнул. О! Не с той стороны. А ты маме ручкой машешь? Носил в торт. Носил в торт. Нет, в торт не упали. Папа, ты садист. Он тебе когда-нибудь отомстит. Ну чё, даже не дал ему носу. А как он будет на собаку реагировать? Никак. Он даже на нее не смотрит. Рано. Он уже идти хотел. Он прям уже выпрямился такой, прям, ох, пустите, я пойду.